Я обычно, конечно, не появляюсь в своих сюжетах вот так вот. Вот я пытаюсь максимально передать эту атмосферу, но я не знаю, насколько у меня получится передать именно то, что здесь ощущается. Такая осенняя прохлада, пахнет листьями, природой. Бабушка шла с планшетом. Лисички. Вы уверены? Да, ну это так, показательно. Пойдем, там рыбки А где вы плавают. нашли? Там есть? Да, Ну, вы даете. пойдем, там рыбки плавают. Пойдем, покажу.
Вот умничка, вытирай ручки, вытирай лапушка. Перекусил ребенок. Вкусный? Надо. Либо белый, либо виноград.
You love it when nobody's around. I wanna call out my town, but you bite my lip, don't make a sound. I'll be damned if I'm leaving without you. Вот он. Да, реально. Вот в чем. Ты что творишь? Иди кролика посмотри. Блин, не посмотри. Скупнешься со мной? Водоплавающий. Что нужно нам купить в магазине на сегодня?
Здесь очень много грибов. Что происходит? В общем, если вы разбираетесь, напишите, что это за гриб такой. Я даже трогать его боюсь, потому что я просто ноль вообще в грибах, абсолютно не разбираюсь. Какие-то мелкие комры черные летают, они иногда садятся и Я намазала его, сейчас должно пройти. Не спеши, маленький. давай уже. Смотри, какой беленький. Посмотри А, на так него. вот он решил. Маленький, куда ты пошел? Ну что, мама? Давай, бабушка, покормим. Хорошо? Ать. Забирай его.